офицер управления части перешел на сторону нашего противника. Скажем так, для нас это было и шоком, и кто не мог в это поверить, что такое вообще возможно, тем более офицер такого ранга. Но, к сожалению, это все подтвердилось, и буквально через несколько часов после вот первой информации человек уже вышел на связь со стороны сепаратистов. По большому счету можно сказать, что ему очень сильно повезло, что он от сепаратистов его уже забирали, его сразу забрали сотрудники СБУ. Подразделения были настроены очень серьезно по отношению к этому офицеру. Собственно и язык уже не бывает ворачиваться назвать его офицером, потому что офицер это честь, достоинство. А, к сожалению, в той ситуации человек оказался малодушным, поступил неподобающим образом. Он просто призвал всех тех, кто не уверен, кто на него надеялся, от кого от кого от него не ожидать. Тем более, что человек, собственно говоря, поднимался с низов и, можно сказать, что к этому шел своим трудом. Вот такие вот стрессовые ситуации, они очень часто расставляют все точки над и. кто Кто кем является, действительно.